Сынупред экстракт на жить, а не маскует симптомы. Обирай доведенную эффективность экстракт. Путин воюет со светом, водой, детьми в Украине, но не дождется. Трамп ждал, но не дождался. Нобелевка идет не ему. Европа ожидала и уже готова противостоять российской агрессии. Главные новости дня и расскажем, и покажем здесь и сейчас. Это программа «20 минут», я Ирина Узлова цинично и расчетливо с целью лишить украинцев всего того, что обеспечивает нормальную жизнь. Так президент Украины Владимир Зеленский отреагировал на очередной массированный удар врага по нашей энергетике и мирному населению. Более двух десятков пострадавших в Запорожье погиб ребенок. На многих объектах энергетической инфраструктуры часами длилась ликвидация последствий вражеского удара. В Киеве бригады работали над восстановлением электро- и водоснабжения. Также было обесточивание в Киевской, Донецкой, Черниговской, Черкасской, Харьковской, Сумской, Полтавской в Одесской областях на Днепропетровщине. Восстанавливаются после атаки также Запорожье, Кировоградщина, Херсонщина. Как видим, именно гражданская и энергетическая инфраструктура главная мишень российских ударов перед отопительным сезоном. Но механизм защиты от террора есть, и он понятен. Усиление ПВО и санкций Зеленский призвал партнеров не только говорить, но и действовать. Самая цивильная, энергетическая инфраструктура главная мишень российских ударов перед опалювальным сезоном. Разом ми можемо захистити людей від цього терору. Потрібні не порожні слова, а рішучі дії Сполучених Штатів, Європи, Сімки у реалізації постачань ППО, у санкціях розраховуємо на реакцію на цю жорстокість групи 20 – усіх тих, хто в промовах говорить про мир, але утримується від реальних кроків. Світ може захиститися від цих злочинів, і це обов'язково додасть глобальної безпеки. Дякую всім, хто допомагає. Да Россия хуже, чем Хамас. Путин ударил по Украине аккурат в третью годовщину первой такой массированной атаки по энергетике 2022 года. И это сознательная демонстрация того, что за три года Путин не изменил своих агрессивных действий, террористических методов и ультиматумов и продолжает отвергать любую содержательную дипломатию и мирные усилия. Уместно отметил министр иностранных дел Украины Андрей Сибига и также призвал всех союзников решительно отреагировать. Россия хуже Хамаса. Даже Хамас согласился на прекращение огня и мирные усилия. Напротив, Москва продолжает бессмысленную войну, которую она начала. Войну, которую она не способна и не сможет выиграть. Наши энергетики настоящие герои, которые сейчас работают над восстановлением электроснабжения. Но мы также нуждаемся в усиленной энергетической помощи наших партнеров. Лишение людей энергии в условиях снижения осенних температур приравнивается к геноциду по статье 2 Конвенции о геноциде, создание невыносимых условий жизни с целью уничтожения национальной группы. Давление на Москву ⁇ единственный рецепт, который может сработать, но он должен быть сильным и консолидированным. Экономическое давление в виде жестких санкций, военное давление в виде более сильной поддержки Украины, политическое давление в виде полной изоляции. Путин должен почувствовать, что цена продления войны превышает цену ее прекращения. Он должен почувствовать, что продолжение этой войны угрожает его режиму. Не то чтобы прям совсем решительно, но активно реагируют послы группы семи, которые после массированной атаки РФ провели срочные переговоры с Украиной, обсудив с министром энергетики Украины Светланой Гринчук насущные потребности после масштабной атаки РФ на энергетическую инфраструктуру Украины. Во встрече также приняли участие представители ключевых энергетических компаний НАК «Нафтогаз» Украины, НАК «Укрэнерго» и НАК «Энергоатом». Всего с начала полномасштабного вторжения Россия уже более 200 раз обстреляла теплоэлектростанции ДТЭК, бомбила и в этот раз. Было серьезно повреждено. Теплоэлектростанцию ДТЭК повреждено оборудование, сообщили в компании. Но России не удастся лишить Украину света и тепла этой зимой. Ведь энергосистема страны значительно окрепла, а энергетические компании хорошо подготовлены к новым вызовам, заявил генеральный директор ДТЭК Максим Тимченко в интервью изданию ЛПИ. Россияне атакуют наши объекты ежедневно с первого дня вторжения. С тех пор наша миссия заключается в восстановлении как можно большего количества генерирующих мощностей, сказал Тимченко. По оценкам властей, сейчас Украина может производить меньше половины электроэнергии, чем до войны. В то же время этого количества достаточно, чтобы страна смогла пройти зиму без масштабных отключений. В прошлом году они повредили более 90% нашей генерирующей инфраструктуры, но нам удалось восстановиться, отметил Тимченко. Из 90% разрушенной генерации ДТЭК уже восстановил около 70-80%. Теперь главная задача вернуть остальные к работе до наступления холодов, несмотря на серьезные повреждения отдельных станций. Тимченко также отметил, что энергетики и власти власти сделали выводы после тех первых атак 2022 года. У нас больше опыта и больше оборонительных возможностей. России не удастся погрузить Украину в темноту. Взаимодействие энергетиков с силами ПВО значительно улучшилось. Мы хорошо подготовлены к тому, чтобы пережить зиму. У нас есть достаточные производственные мощности, как тепловые, так и гидроэлектростанции, большое количество угля на складах, а также газ, который мы продолжаем импортировать. Я не могу раскрывать много деталей, но могу сказать, что координация между нашим персоналом и силами противовоздушной обороны значительно улучшилась. Мы можем, например, предвидеть многие из этих атак с помощью беспилотников или ракет, и это позволяет нам вносить изменения в режим работы, чтобы минимизировать ущерб. Украина выстоит. На этот раз России также не удастся погрузить Украину во тьму. Они могут сделать нашу жизнь ужасной, очень-очень тяжелой, но им не удастся разрушить нашу энергетическую систему. Мы переживем следующую зиму, как пережили предыдущие. И уровень страданий нашего населения будет зависеть прежде всего от масштаба российских атак и эффективности наших воздушных сил. И все же последствия очередного российского удара довольно ощутимы. Особенно пострадала столица. Оказавшись частично, без света и воды была нарушена работа метро, трамваев, троллейбусов. Водились отключения. Пострадали по меньшей мере 12 человек. Целью атаки была критическая инфраструктура. В то же время уже по состоянию к обеду в Киеве вернули свет двум сотням 70 тысячам потребителей. Аварийные отключения отменили в Харькове, Полтаве и Сумах. Отчитались наши Минэнерго. Самой сложной была ситуация с электроэнергией в Киевской, Сумской, Харьковской, Полтавской, Черниговской областях. Непростая ситуация также на Днепропетровщине и Запорожье, где Россия убила семилетнего мальчика, отец которого недавно вернулся из плена. В результате ночного комбинированного обстрела Запорожья семь человек получили ранения по меньшей мере. Российская атака унесла и жизнь ребенка. Отец погибшего мальчика защищал Мариуполь. Он только недавно вернулся из вражеской неволи. Об этом журналистам Суспильного рассказали местные жители и родственники пострадавшей семьи. В одном из районов города ракета попала аккурат в частный сектор. В результате удара полностью разрушен обычный жилой дом. На месте вспыхнул пожар. Пожар. Спасатели достали из-под завалов семилетнего мальчика и передали его медикам. Однако в больнице он умер от тяжелых травм. Российские войска начали массированный обстрел Запорожья около часу ночи. Атаки продолжались в несколько волн. Сначала над городом кружили дроны, а около четырех утра попали управляемые авиабомбы и крылатые ракеты. По данным главы Запорожского Ивана Федорова, в целом по Запорожью россияне применили 8 шахедов, 5 ракет и 5 Кабов. Всего Россия в ночь на 10 октября атаковала Украину 32 ракетами и 465 дронами. ПВО обезвредило 420 целей, за что мы им не сказано благодарны. Массированная воздушная атака, которую в ночь на 10 октября осуществила российская вражеская армия против Украины, отличается большим количеством баллистических ракет и их рассосредоточенностью, отметил начальник управления коммуникации командования воздушных сил Юрий Игнат. Очередной комбинированный удар большое количество различных типов воздушного нападения. Это и беспилотники, и баллистические, аэробаллистические крылатые, и авиационные ракеты. Удар сегодня рассредоточенный, не по одной определенной области. Пострадали разные регионы. Особенность этого удара – это применение большого количества баллистических ракет. Кроме двух аэробаллистических кинжалов, было сразу запущено 14 баллистических ракет «Искандер-М» или «КН-23». Армия России применила более 30 ракет и более 200 именно ударных дронов. Остальные беспилотники также имели определенную боевую часть. Атаковал враг с разных направлений, разные регионы. Основной удар был сосредоточен на критической инфраструктуре. В частности, враг ставит своей целью энергетику, по которой сегодня и нанес акцентированный удар. Видим ужасные последствия. К сожалению, есть пострадавшие, погибшие. Но кровавая песенка России уже практически спета. Рожденный ползать, как известно, никуда уже никто не летит. Даже потренироваться не могут. Минус один. В Липецкой области пока еще России вечером 9 октября в Дребезге разбился истребитель МиГ-31, сообщило Министерство отбитых РФ. По обнародованным в российских помойках СМИ, инцидент произошел во время учебно-тренировочного полета. Оба пилота успели катапультироваться. Их жизни ничего не угрожает. Но вот работе весьма. Россия использует самолеты МиГ-31 в войне против Украины Среди прочего, напомню, именно эти самолеты в модификации МиГ-31К регулярно обстреливают нас ракетами «Кинжал», запуская их из воздушного пространства страны-агрессора. Но это старье ждет именно такая судьба, объясняет военный эксперт, летчик-инструктор, полковник запаса ВСУ Роман Светан. А еще более плачевная – пилотов этих суден. А какая именно и зачем это они так часто тренируются, услышим Светана вместе. Они их производить уже не могут. Это такие штучные товары у них оставшиеся. И потеря любого самолета такого плана, она уже невосстановима. То есть это безвозвратная потеря. Ну, самолеты старые, скорее всего, там э, информация была при заходе на посадку. То есть либо движки, либо механизация крыла, либо гидросистема э, вырубилась. Старые самолеты, они будут разваливаться, в воздухе будут разваливаться. Тут даже санкции, не санкции, они бы уже так разваливались им уже лет и летом, под 50 лет примерно. То есть летчики прыгнули, понятно, после катапультирования грыжи, шморля, шморля, протрузии, дисков. То есть это уже практически не летающие в будущем в, в большом, то есть по, по, по большой дальности пилоты. Но то, то что россияне проводят учебно-тренировочные полеты, говорит о том, что они постоянно, то есть они поддерживают летный состав в, боевой, в, в, боевом, в боевой обстановке. Тем временем Путин все никак дорогу из нашей страны и к Трампу забыть не может. Плешивый Маньячелло в Таджикистане объяснил, как именно Москва хочет урегулировать войну против Украины. Вспомнил детка, как парнишей был. Диктатор сослался на положение, которое он обсудил с Дональдом Трампом на Аляске еще 15 августа. Об этом Путин заявил в пятницу 10 октября во время заседания Совета глав государств участников СНГ. Между тем помощник диктатора Юра Ушакова утверждает, что договоренности, достигнутые между Владимиром Путиным и Дональдом Трампом во время встречи на Аляске не всем нравится. Накануне заместитель министра иностранных дел России Сережа Рябков заявил, напомню, о истощении импульса. Они его больше не чувствуют по урегулированию войны против Украины, который, мол, появился после встречи Путина и Трампа в Анкоридже. Но Путин зря бахвалится и пытается создавать иллюзию великого геополитического актора. Ведь он уже давно потерял влияние в бывшей империи и от него все отворачиваются, пишет Блумберг. А вчерашняя встреча с президентом Азербайджана Ильхамом Алиевым еще и научно это продемонстрировала. Бывшие близкие союзники теперь отвернулись от России и налаживают связи с Китаем, Евросоюзом и Турцией. Путин посещает саммит СНГ в Таджикистане, надеясь, что лидеры стран-членов выразят ему свою поддержку. Однако на практике многие из них отдалились от Кремля из-за войны в Украине, пишет Блумберг. Давние союзники России в Центральной Азии и на Кавказе налаживают связи с Китаем, Евросоюзом, Турцией и странами Персидского залива, стремясь защитить себя от дальнейшей агрессии Москвы, поскольку нападение на Украину Путин фактически заявил, что готов применить силу, чтобы вернуть территорию, которая когда-то была частью Российской империи. Россия сохраняет свое значительное политическое, экономическое, военное влияние в регионе пока что из-за миллионов мигрантов, которые работают в РФ и отправляют деньги домой, что позволяет питать местную экономику. Однако другие страны продолжают конкурировать с РФ за влияние в регионе, в частности Китай, который обогнал Россию как крупнейшего торгового партнера Казахстана и Узбекистана, двух крупнейших экономик региона. Кроме того, ЕС подписал соглашение о стратегическом партнерстве с Казахстаном, Узбекистаном, Туркменистаном, Таджикистаном и Кыргызстаном, которое включает инвестиционную программу на сумму до 12 миллиардов евро для транспортных сообщений критически важных сырьевых ископаемых и энергетики. Кейт Маллинсон, партнер призм Strategic Intelligence LTD в Лондоне, сказала, что с начала войны в Украине другие страны соседей РФ стремились сбалансировать свои отношения с рядом различных государств, чтобы... Защититься от влияния Москвы урок, который страны Центральной Азии вынесли из полномасштабной войны, заключается в том, что Россия предана своим и только своим стратегическим целям, несмотря на цену. На самом деле Путин очень-очень слаб, но не может этого признать пока что. Вот почему момент, когда российский диктатор будет готов сесть за стол переговоров, еще не наступил. Но это вопрос времени, говорит посол Шаприната Витагер и называет три слабости Путина. Мы всегда ожидаем, что все произойдет в один миг, например, Дональд Трамп позвонит, и мы достигнем соглашения. И иногда так и происходит. Но в этом случае Владимир Путин, очевидно, решил быть непоколебимым, и нам придется продолжать усиливать давление. И именно это сейчас и происходит. К слабостям Путина можно отнести его реакцию на потенциальную отправку вооруженным силам Украины дальнобойных ракет «Тамагавк», задержание французским флотом судна «Теневого флота», на которое в Кремле также сильно отреагировали, и слова президента США Дональда Трампа о том, что Россия ⁇ бумажный тигр. Они провели день, чтобы убедить нас, что Россия ⁇ это медведь. Нам нужно готовиться, потому что они непредсказуемы. Но какими бы они ни были, мы должны убедиться, что мы сильны. Да мы усиливаем давление и продаем НАТО немало оружия для Украины. Заявил, что действует очень даже жестко президент США Дональд Трамп во время встречи со своим и нашим другом, с президентом Финляндии Александром Стубом. Так он ответил на вопрос, будет ли усиливать давление для достижения соглашения по Украине. А на вопрос, планирует ли он вести еще какие-либо санкции против России, Трамп ответил, как всегда, очень однозначно и понятно. Возможно. Да, возможно. Да, мы усиливаем давление. Мы вместе движемся вперед. Мы все активизируемся. НАТО проявило себя прекрасно. Генсек Альянса Марк, как вы знаете, фантастический, я так считаю. Он отличный парень, и они делают все возможное. Мы продаем Альянсу немало оружия. И насколько понимаю, значительная его часть идет в Украину. Но это их решение. Они покупают оружие у США. Мы производим лучшее оружие в мире. Вы покупаете наши самолеты и много нашего оборудования и у вас действительно большая армия, мощный арсенал. Но что-то таки Дональд Фредович не доработал. Хотя стоит напомнить, что ежегодно эту награду вручают так-то за год предыдущий, когда Трамп еще даже не был инаугурирован на пост 47-го главы Белого дома. Хотя сам Дональд хотел на вчера. Хотел, ждал. Хамас и Израиль подгонял, на всех давил, манипулировал, шантажировал. Но последний вагон так запрыгнуть и не смог. Лауреатом Нобелевской премии мира 2025 Трамп не стал. Награду получает венесуэльская правозащитница и политик Мария Карина Мачада, которая десятилетиями продвигает демократические инструменты борьбы с режимом Николаса Мадура, с которым, к слову, борется и Дональд Трамп, хотя этот весьма разными методами. Свое решение Нобелевский комитет Норвегии обнародовал, как и ожидалось, в пятницу 10 октября. Мария Корина Мачада стала лауреаткой премии за ее неутомимую работу по продвижению демократических прав для народа Венесуэлы и за ее борьбу за достижение справедливого и мирного перехода от диктатуры к демократии. 58-летняя Мария Корина Мачада венесуэльская политика, лидер оппозиции в этой авторитарной стране, которая уже более 10 лет руководит автократ Николас Матура. Как лидер демократического движения в Венесуэли, Мария Мачада является одним из самых выдающихся примеров гражданского мужества в Латинской Америки за последнее время, подчеркивает Нобелевский комитет Норвегии. Там напомнили, что лауреатку удалось стать объединяющей фигурой в политической оппозиции Венесуэлы, некогда глубоко разделенной. Это стало возможным благодаря тому что Мачада годами продвигает требования свободных выборов и демократического представительского правительства Венесуэли. Именно это лежит в основе демократии, наша общая готовность защищать принципы народного правления, даже если мы не пришли к согласию во времена, когда демократия находится под угрозой, как никогда важно защищать этот общий язык, отметили в Нобелевском комитете. Более 20 лет назад, еще в 2002, Мария Мачада основала юмейт общественную организацию, которая занимается демократическим развитием, выступает за свободные и честные выборы и прозрачное голосование. Она также является национальным координатором политического движения «Вент Венесуэла». В 2018 году была включена в список 100 женщин BBC. В 2025 журнал «Тайм» включила в список 100 самых влиятельных людей мира. Мачада считается ведущей фигурой венесуэльской оппозиции. Правительство Мадура запретило ей выезжать из Венесуэлы. В Нобелевском комитете подчеркивают, что благодаря усилиям Мачада сотни тысяч волонтеров мобилизовались, несмотря на политические разногласия. Они прошли обучение как наблюдатели за выборами, чтобы обеспечить прозрачные и честные выборы. Несмотря на риск преследований, арестов и пыток, граждане по всей стране следили за избирательными участками. Они следили за тем, чтобы окончательные подсчеты голосов были задокументированы, прежде чем режим смог бы уничтожить бюллетени и солгать о результатах, подчеркивает Нобелевский комитет Норвегии. 1 августа 2020 Четвертого года Мачада опубликовала в The Wall Street Journal открытое прощение, в котором заявила, что ей приходится скрываться от диктатуры Николаса Мадура из-за страха за свою жизнь, свою свободу и свободу своих соотечественников. Поэтому весь прошлый год Мачада была вынуждена жить, прячась от режима Мадура, отметили в Нобелевском комитете. Несмотря на серьезные угрозы ее жизни, она осталась в стране, и этот выбор вдохновил миллионы людей, говорится в заявлении комитета, который удостоил оппозиционерку Нобелевской премии мира. Там резюмировали, что Мария Корина Мачада соответствует всем трем критериям, указанным в завещании Нобеля относительно избрания лауреата премии мира. Она объединила позицию своей страны. Она никогда не колебалась в своем сопротивлении милитаризации венесуэльского общества. Она непоколебимо поддерживает мирный переход демократии. Мачада доказала, что инструменты демократии являются также инструментами мира. Она воплощает надежду на другое будущее, где основные права граждан защищены, а их голоса услышаны. В этом будущем люди наконец смогут свободно жить в мире, объяснил свой выбор Нобелевский комитет Норвегии. Да они ставят политику выше мира, а вот так в Белом доме отреагировали на выбор Нобелевского комитета после того, как Нобелевскую премию мира получил не Дональд Трамп. Президент Трамп будет продолжать заключать мирные соглашения, завершать войны и спасать жизни. У него сердце гуманиста и больше никогда... Не будет такого человека, который сможет сдвигать горы только силой своей воли. Нобелевский комитет доказал, что для него политика важнее мира. Высказался в таком духе директор по коммуникациям Белого дома Стивен Чун. Да ничего, переживут. И мир не будет потерпать от трамповского торнадо. Убежден политтехнолог Тарас Загородний. Пусть теперь Донни более усердно и вдохновленно работает над прекращением огня в Украине. Гляди, следующий год станет для него праздничным. Зеленский уже говорил «давайте тамагавки». Прекратите войну, и мы выдвинем вас на Нобелевскую премию мира. В следующем году можно хорошо поработать, добиться этого. Я не думаю, что это будет такая уж тяжелая история. Хотя, по сути, Имиджева, он очень хотел получить эту награду, потому что у Обамы она есть. Так что в следующем году, если Украина еще выиграет войну, думаю, украинцы с радостью будут выдвигать его на все возможные премии мира, и может быть даже несколько раз. Сейчас он готовится к сухопутной операции в Венесуэле. Видим, что с эсминцами что-то затянулось. Операция против наркокартелей у берегов Венесуэлы задерживается. Мадуро начинает подозревать, что все слишком затянуто. Проводит мобилизацию, учения и многое другое. Давление на Венесуэлу идет. И я не исключаю, что там все же может состояться военная операция. Тем более, что уже есть готовые диссиденты, которые готовы поспособствовать приходу другой власти. В таком случае добрым словом и пистолетом можно добиться больше, чем одним добрым словом а доброе слово в виде Нобелевской лауреатки у него уже есть. Как и от Путина. Заставить Путина остановиться не так-то и тяжело, если прессинговать его пистолетом по всем статьям. Ведь диктатор в тупике, хотя при этом есть риск, что он может начать новую войну, чтобы скрыть крах РФ предупреждает за Телеграф. Ведь Путин всегда так делает. Он повышает ставки, когда и дела идут плохо. Сейчас Путин проигрывает экономическую войну быстрее, чем добивается военного преимущества в Украине. Летнее наступление РФ захлебнулось. Оккупационная армия только теряла по 800 человек в день как минимум. Однако Кремлю не удалось прорвать оборону Украины или переломить ход войны. В ответ на кризис в РФ и не защитить нефтяную инфраструктуру, Путин может прибегнуть к эскалации, ища легкие цели, в частности в НАТО. Как говорится в статье The Telegraph, в самой России ситуация на напоминает конец Первой мировой, когда усталость от войны разрушила тыл Германии после неудачного наступления Кайзера. Украинские дроны наносят ощутимые удары по российским нефтеперерабатывающим заводам, заставляя Москву импортировать уже топливо из Китая, Кореи и Беларуси. По данным агентства «Нефтегаз», почти 38% нефтеперерабатывающих мощностей РФ выведены из строя, по данным Зеленского, 20%. Очередная атака на этой неделе повредила Антипинский НПЗ в Западной Сибири в 2000 километрах от Украины. И это самый глубокий удар по российской территории с начала войны. У них огромные потери, огромные территории, которые они просто не могут прикрыть системами ПВО. Россия не способна защитить эти объекты, подчеркивает бывший министр обороны Украины Андрей Загороднюк, который сейчас возглавляет Центр оборонных стратегий в Киеве. Старые методы ведения войны фактически умерли. Значительная часть огромной российской военной техники бесполезна. Война превратилась в гонку высоких технологий, Украина на шаг впереди. Зателегров отмечает, что 20 регионов России столкнулись с нормированием топлива, а ЗС ограничивает продажу бензина 30% или даже уже 20 литрами во многих частях страны. Многие вовсе прекратили продажу 95-го. В 2023 году Россия добывала 9,7 миллионов баррелей нефти в сутки. По данным Goldman Sachs, этот показатель снизился до 9 миллионов баррелей в сутки и может достичь 7,5 миллионов баррелей. Кризис на нефтеперерабатывающих заводах приводит к накоплению запасов сырой нефти, которые невозможно хранить. Goldman Sachs заявил, что бурильщики испытывают трудности из-за процентных ставок 17% и растущего налогового клина. Центр исследований энергетики и чистого воздуха сообщает, что общие доходы от экспорта российской нефти, газа и угля снижаются на протяжении трех лет, достигнув в августе нового минимума в 546 миллионов евро в день. Еще одна серьезная угроза для РФ – перспектива затяжного обвала цен на нефть, поскольку саудиты и страны Персидского залива наводняют мировой рынок. Управление энергетической информации США ожидает, что в 2026 цена на нефть составит 50 долларов США. Goldman Sachs прогнозирует, что цена на нефть марки бренд может упасть вообще до 40, если темпы роста мировой экономики замедлятся, а страны Персидского залива будут стремиться увеличить свою долю рынка. В реальном выражении это сопоставимо с обвалом на нефтяном рынке, который и развалил Советский Союз в 1980-х годах, отмечает автор статьи. Время Путина истекает, и именно в этом и заключается непосредственная опасность, нависшая над Европой. Он всегда повышает ставки, когда дела идут плохо чтобы не проиграть. Он может попытаться пойти дальше Украины. Мнение моих коллег в Восточной Европе таково, что вероятность эскалации войны в Европе сейчас чрезвычайно высока и не очень обеспокоены, считает Загороднюк. Окно возможности никогда больше не будет таким широким. Удачно выбранный конфликт может обнажить глубокие разногласия внутри НАТО, предупреждает The Telegraph. В самой уязвимой точке Эстонская Нарва, где 85% населения составляют этнические русские, и Сувальский коридор между Беларусью и Калининградом. Любая провокация там может бросить Запад в хаос. Загороднюк заявил, что в этой истории есть еще один геополитический поворот. Говорят, что Путин якобы достиг рабочего соглашения с главой КНР Си Цзиньпином. Россия изматывает НАТО воздушными нарушениями и кибератаками, стремясь посеять раздор и напугать сторонников политики и умиротворения. В то время как Китай останавливает крах российской экономики и обязуется придерживаться выбранного курса. Настали опасные времена. Они станут еще опаснее, если Запад проявит хоть толику слабости. Лучшим решением было бы нанести экономический удар Путину, закрыв датские проливы для любого судна теневого флота России, который нарушает правила чистого судоходства, говорится в статье. И пока сокрушительный удар по Путину не нанесен, осознавая риски, страны Балтии тайно готовят массовую эвакуацию из-за предполагаемой войны с РФ, пишет Ройтерс. Мы можем увидеть армию РФ у наших границ с очевидной целью — захватить все три страны Балтии за три дня или неделю, — сказал глава департамента пожарной безопасности и спасения Литвы Ренатас Пазела. Именно поэтому Эстония, Латвия, Литва разрабатывают планы действий на случай эвакуации сотен тысяч человек. Кроме нападения ожидают и другие сценарии, в которых работает Кремль, диверсии против средств связи или транспорта, массовый наплыв мигрантов, беспорядки среди русскоязычных меньшинств или фейки, которые могут вызвать паническое бегство населения. Обсудить эти и другие вызовы со стороны РФ прибыл в Украину глава польского МИД Радослав Сикорский. В рамках визита он посетил село Лопаевка на Львовщине, где российские агрессоры убили семью из четырех человек, почтил память невинно убитых Путиным людей. Сикорский заявил, Польша осуждает новые удары РФ и готовит дальнейшую поддержку Украины. Также Европа готова паритетно реагировать на воздушную агрессию Кремля против страната, подчеркнул польский дипломат. Нет сомнений, чьи дроны прилетели на нашу территорию, но история остается на нашей стороне. Особенно нам полякам стоит помнить, что сделал с нами Советский Союз. О тех моментах, когда было уничтожено польское меньшинство, даже на территории Львовщины и Одессы, об этом свидетельствуют массовые захоронения и кладбища. Диалог между историками необходим и актуален. Он должен проводиться, потому что мы должны двигаться вперед, не оглядываясь назад, ведь мы пришли к определенному пониманию с немецкой стороной, где история тоже имеет свои тяжелые моменты, и думаю, с Украиной будет так же. Дороже и приятнее бывает награда, если она заработана честно, без греха, путем добродетельных стараний. Марк Твен. Ирина Узлова, наша программа «20 минут». Приходите к нам в понедельник. А пока подписывайтесь на YouTube 24 Ваши лайки, комментарии, все приветствуются. И на мой YouTube «Узлова Токс». Находите, подписывайтесь. Там будем встречаться, общаться гораздо чаще. Берегите себя. Увидимся и победим.